помните, ну, давай, вот, тоже журналист, сюда, Александр Захарьев. Да. Журналист и Тартас. Правильно? Правильно. Потом газеты «Гудок». Правильно? Сейчас никаких... Да, был. Мы, как? Генерал, он есть генерал. Правильно? Да, так, и вот это. Значит, ну, я буду читать об учителях и о школе. Вот, поэтому... Погромче, Александр Наумович. Да. Погромче. Памяти учителя. Про него мы слыхали рассказы, что прошел он Дамаск и Каир. Наш учитель, бывший спецназовец, был, конечно, для нас кумир. Отличался он смелой натурой, был активен вне школьных стен. Он уроки вел физкультуры, был добряк и лихой спортсмен. Получив случайную рану, он тогда преподал на стопу. Знали мы, что его уркаганы обходили всегда за версту. Олимпийцы из Древней Греции физруку тому были под стать. Чудеса творил на трапеции, мог до облака мяч послать. Он мальчишек учил бороться, честный рыцарь и педагог, за обиженных даже взрослых заступиться достойно мог. И однажды у ресторана, преподав урок роковой, выбил финку у хулигана очень ловко одной рукой. Ах, учитель, не мы повинны, что постиг тебя скорый конец. Тут тот подлец ему выстрелил в спину, прямо в сердце послал свинец. Вспоминая кумира в печали, мы одно пытались понять. Мы такими, как он, не стали, и другие смогут едва ли, кто же слабых пойдет защищать. Спасибо. Вы есть, да? Еще одно есть? Да, это вот сейчас, конечно, можно только порадоваться, какие условия для учебы, где бы то ни было, в смысле доставки из дома, в школу и прочее. Когда я учился на Алтае, у нас расстояние от села до села было 30 километров. 30 километров нужно было добираться в школу, ну, естественно, не каждый день, а хотя бы раз в неделю хотелось быть дома. Но летом еще куда не шло. А зимой, представляете, вот как раз об этом все говорили. Корочка хлеба. На огромных просторах завьюженных я в Сибири с отроческих лет обретал и познание, и мужество, и еще оптимизма секрет. Хороша глухомань заповедная, в белом кружеве зимних берез, но в районе одна школа средняя, до нее по снегам 30 верст. 2 недели порою не выдержу, попрощавшись со съемным углом, я, школяр, становился на лыжи, чтоб проведать родительский дом. Любовался чудесной природой, словно с горки скользили шаги, но однажды сменилась погода, так что стало не видно низги. Хоть я ведал подвохи Сибири, но начавшийся мокрый буран сделал лыжи мои, словно гири. Силой бешеной обуян вихрь метался весь белый от злобы, словно коршун крылом ударял. Я проваливался в сугробы, если лыжи усталый снимал. Душу мне угнетала досада, и понял я, что очень близко беда. Если я под сугробом присяду, то не встану уже никогда. И тогда я обшарил карманы, вспомнил то, что сказали мне встать. Ты пожуй, если сильно устанешь, кубик сахара или сухарь. И как будто прояснилось небо, и второе дыхание пришло.
Припасенная корочка хлеба дала силу, вернула тепло. Я поверил, что скоро увижу отчий дом и деревни огни. И опять заскользившие лыжи привели меня к дому родни. Спасибо. Спасибо. Вот он с Алтая. Вот здесь нам передали приглашение на творческую гостиную Зою Куприяновой. Чтобы вы знали, знаете, что Зоя Куприянова была когда-то моей помощницей. Вот здесь мы создавали много-много лет альманах, янтарные россыпи и все прочее, прочее. Она тоже с Алтая. Каждый год она со своим ансамблем уезжала на Алтай, приезжала вместе там, с этим ансамблем. Ну, а в этот год вот только Саша Александр Куприянов съездил туда, возвратился. И вот эта гостиная начинает снова работать. В субботу, по-моему, да, я не буду, в Доме офицеров. Она всю жизнь была в Доме офицеров, в субботу, 18 часов. Последняя суббота месяца, по-моему, так? 3 сентября. 3 сентября будет открытие, да? Нет, Вот. как раз суббота есть. Да, это суббота и есть, она всегда по субботам, да. Ну, товарищ Михеев, моряк, настоящий моряк. Настоящий. Да, через экватор трижды проходил, он мне говорил. Перед тем, как прочту Вы туда, вот туда. Туда, вот сюда, вот так. стихи Вот туда. про школу с морским уклоном, я хочу спросить братьев по Перу. Я не знаю, что вы делаете со своими авторскими экземплярами. Янтарные россыпи уже вчера полетели в Нью-Йорк. Вот. А по Союзу они в Новороссийске, в Одессе, в Ростове-на-Дону, в Петропавловске-Камчатском, ну, где только мои друзья есть, я всюду рассылаю. Вот география это все больше и больше, чтобы о нас знали, нас читали, ну и, так сказать, помнили. Ну, поскольку меня представили настоящий моряк, первое стихотворение такое получилось в школе. Милая моя, родная, далеко в морях и океанах я вас так часто вспоминаю, сам не свой, душа совсем чужая. Мысли в голове, как мухи, ползают и мечутся с тоскою, словно у неряшливой старухи за обедом завывают роем. Как вы там? И как здоровье мамы, как сынок вихрастый мой мальчишка. Слушает тебя или спать укладывает, обязательно ему читаешь книжку. Мой малыш, как мало видит папку, время не задерживай, гони. Скоро в школе он возьмет тетрадку в золотые рученьки свои и, склонив над партию головку, губками тихонько шевеля, он напишет первую диктовку. Про отца напишет, про моря. Будущее не страшат седины, время не задерживай, скорей вырастет хорошим, верным сыном он великой Родины своей. Спасибо. Спасибо. Так, кто еще? Ну, доктора, пожалуйста, давайте. Ну, что поделаешь, стесняются? Представьтесь. Саша, здравствуй. Валентина Малаховна Сидоренкова. Закончила школу в Смоленщине. И поразительно, и я восхищена своей родиной, своей несчастной и в то же время невероятной родиной Смоленщины, маленькой родиной нашей огромной территории. Только-только нас освободили, мы стали ходить в школу. Причем пол села было сожжено, в том числе и школа, мы учились в подсобных помещениях, вот до 7 класса.
там то ли клуб, то ли там это самая изба читальня и прочее, прочее. С 8 по 10, так же, как и вы, ходили мы за 16 километров, без куска хлеба. Это я вообще не знаю. И я восхищена теми педагогами, которые встретились на моем пути. После окончания школы я закончила мединститут. В медицине я поработала около 50 лет. К сожалению, случилась катастрофа, мы тоже люди, и я вынуждена была уйти. И до сих пор меня щемит сердце от того, как я любила свою профессию, как я любила своих пациентов. Как давно все было, а будто бы вчера. Учителя любимые, я помню вас всегда. Вы были справедливые, любили нас как своих детей. Учили трудолюбию, любить Родину, не предавать друзей. С утра работа в школе, потом ждал огород. Курей имели, свинью, корову, делали круговорот. Как крестьяне вы трудились от зари и до зари. На торжествах страны мы вместе веселились. Мы помнить вас всегда должны. В школе были кружки, мы и пьесы какие-то, и хор, и танцы. И настолько в селе мужчин почти не вернулось с армии. Одни женщины работали. Но было столько радости в глазах, столько вот какой-то доброты, хотя нищая, голод, холод, это, но я не знаю, обещание светлого будущего вот нас всех поддерживало. Ну и вот сейчас вот эти дебаты между партиями идут. Вы знаете, вот у меня какая-то такая тревога за нашу Родину, за то, как нас оплевывают со всех сторон. Душа болит и сердце ноет, хотя причина не во мне. Но нельзя ведь быть спокойной, когда Родина в беде. Порой хочется кричать, но никто тебя не слышит. Невозможно ведь молчать, когда народ свой еле дышит. По вечерам боевики учат нас жестокости и крови. Не спят от ран фронтовики, вспоминают прошлые герои. 4 года по земле ползли, отчизну защищая. И опять страна в беде. Не возвращаются солдаты, в горячих точках погибая. Страна рвется на клочки. Решаем только нас проблемы. Сталь не плавится в печи. Колхоз разрушен, нет фермы. Забыли заповеди отца, что жизнь на земле одна, неповторима, что дети мы его, Творца, что человек ты, а не горилла, что природе выше всех, мы на верхушке древа жизни, в животном мире для утех не убивают стади ближних. Мы в сетях сданы, всюду доллар, евро, иены, духовно мы разорены. О Боже, подними, у нас болят колени. Будем надеяться на Всевышний раз. Спасибо. Ну, Александр Савенков, давайте, раз никто руку не поднимает. Савенков. Да, Савенков, ну все. Все равно наши. Все равно. Лучший поэт Дома ветеранов. Вот так мне охарактеризовали вас. Только так. Только так. Александр Петрович. Да. Был Александр Сергеевич. Савенков Александр Петрович, сын собственных родителей. Приехал в Калининград в 1952 году, учился, влюбился, работал, женился, отработал до пенсии. И дальше что делать? И стал выполнять не менее трудную работу, писать стихи. Вот и все. Поздравляю вас с праздником. День знаний. Знаете, что такое? Первый раз, первый класс. Вот такое стихотворение послушайте. Пришел сентябрь, и память распахнулась. Тот первый день, как наяву опять. Родная школа невзначай приснилась. Как на линейке нам пришлось стоять. С каким трудом тогда все получалось. Но мы учились буковки писать. А к ночи длинной время раскачалось, но чтоб заснуть, достанется считать. На память рассказать стихотворение, за парту смело с девочкой сесть и выучить таблицу умножения. И слово «мама» первый раз прочесть. А сколько радости доставят перемены, и шум, и гам, и вот опять звонок.
И весь урок мы остаемся немы. Когда же все-таки закончится урок? Так много нам дала давно родная. С тобой друзей хороших завели. Дорогу к счастью вместе открывая, мы знания по жизни пронесли. Родная школа, вновь открыты двери. Ты снова ждешь прихода детворы. И так давно в тебя с надеждой верим, неощутимы больше той поры. Поскольку у меня время сейчас уже есть, я еще вспоминаю что-то когда-то было. Вот один из моментов, свидание ночное было у меня. На небе полная луна, с улыбкой на меня смотрела. И что же выразить она своей улыбкой хотела? Какой увидела изъян она в моей одежде белой, а я от счастья будто пьян, домой вышагивали смело. В ее глазах я был чудак, и что в такую ночь я делал? И не мешал мне ночи мрак, а сердце маяком горело. А я с любимою моей ловил мгновение свиданий, искал покой в душе своей и жаждал страсти покаяний. Она, любимая моя, меня для жизни зажигает, и за спиной у меня от счастья крылья вырастают. Она позволила себя поцеловать, когда прощались, и изнывали мы, любя, а расставаясь, улыбались. Любви в душе моей волна с огромной силой бушевала. А что же делала луна? Она дорогу освещала. Браво. Мы ничего не скажем. Да? Ну, да, красиво слушать. Ну, давайте послушаем божественную женщину, да? Надежда Малахова. Вот от вас стихотворение, много не надо говорить, от вас и песню. Ну, давайте, да. Можно спеть. Да. А смотрите туда. Пускай так. Завтра день знаний. Я как учитель хочу тоже вас поздравить с этим днем. Желать вам всем здоровья, радости, мудрости во всех делах и всего самого доброго, светлого и прекрасного в вашей жизни. Вот. У меня нет к школе такого стихотворения особого, но мне нравится мое стихотворение, которое вошло в последний сборник «Янтарные россыпи». Пусть будет мир для всех народов земли. Ну, я хотела бы, чтобы вы были уверены, что с нами Бог, Он поможет во всех. Он дал нам эту землю для обитания. И я думаю, что Он помогает нам ее сохранить. Хотя она полита кровью, те, кто защищал нашу державу, но она будет сохранена Богом, и мы будем жить в мире. Пусть будет мир на всей планете, пусть будут счастливы наши дети, пусть любовь в сердцах процветает и надежда в нас пребывает. Пусть будет мир в моей душе, пусть будет мир в моей семье, пусть будет мир в моей стране, пусть будет мир на всей земле. Пусть лица радостью светятся, пусть правда с миром встретится, пусть придет к нам вдохновение и премудрость несет озарение. Пусть земля весной расцветает, пусть плоды свои людям дарит, пусть утро светом начинается и жизнь любовью продолжается. Я хотела бы, чтобы вы тоже запели бы вот этот припев, который к этой песне. Пусть будет мир в моей душе, пусть будет мир в моей семье, пусть будет мир в моей стране, пусть будет мир на всей земле. Хотите вместе споем? Давайте. Вы знаете, я вот сочинила стихотворение буквально вот в этом месяце, смотря на икону нашего великого живописца русской земли Андрея Рублева. Размышляя над ней, вы знаете, я пришла к выводу, что она нам послана вот через Андрея Рублева именно для того, чтобы люди умело сохраняли семейную жизнь,
чтобы вот семья была вот единая, чтобы мне отец был главой семьи, чтобы мать обращалась к премудрости Божией и обращала к свету истины и правды своих детей, учила послушанию, смирению, кротости, согласию. И тогда, конечно же, в нашей стране не было бы столько разводов, сколько сейчас, вот, и были бы семьи крепкими, и более радостно мы бы все жили. И вот такое стихотворение «Святая Троица», икона Андрея Рублева. Я смотрю на икону Троицы Андрея Рублева, а с нее 3 ангела на меня смотрят снова. Что за их крылами для моей души? Ты смотри спокойно, вникнуть поспеши, стой, молись усиленно, мыслью не греши, и просить что-либо у них ты не спеши. Пред тобой сидят на престоле 3 лица, Духа Святой Премудрости, Сына и Отца. Одесную Отца правды, Отца Небесного, восседает Бог Сын во славе чудесно, на престоле небесном Отец и Сын Спаситель, и Дух Святой Премудрости, наш домоустроитель. Кто Святая Троица Рублев, конечно, знал, когда семью божественную нам изображал. В ней правдой и премудростью все объединено, любовью, верой и надеждой все освящено. Как прекрасен для нас этот образ святой, никогда не будет нам дан здесь другой. Он для людей Бог Отец, Он небесный Вседержитель, Дух Святой Утешитель, а Сын наш Спаситель и Искупитель. Троица смотрит, народ человеческий с небесной дали, чтобы люди в святом союзе любовь видали, согласие и кротость друг пред другом, ведь небесная семья над небесным кругом, где в покорности Богу Отцу правды все пребывают, где премудрость Божию, как родную мать, почитают, где небесный Сын послушание все исполняет и светом истины людей просвещает. Благоволит к людям небесный Бог Отец, чтоб в семье земной главою был Отец, а жена к премудрости взор свой устремила и детей своих к божественному свету обратила. Тогда в каждой земной семье единство будет, мир, радость, любовь и счастье прибудет. Правда Божия будет всем жизненной силой, и солнце правды светом жизни неугасимой. Правдой Бог наше невежество побеждает, Слово истины Его нас преображает. Дух Святой Премудрости вдохновляет, так Святая Троица Дух и душу нашу спасает. Спасибо. Я просто добивался песню, она все Троицы и так далее. Я песню могу спеть.